Одни природные силы приносят прохладный весенний бриз на морской берег, другие – теплые лучи солнца. Но иногда эти силы сливаются воедино, что может послужить причиной возникновения катастроф страшной разрушительной силы. Энергия непрерывно поступает на нашу планету через естественные циклы, где тепло, атмосферное давление и радиация приносят последовательные изменения в окружающую среду. Атмосфера хранит энергию в состоящих из капелек воды облаках, выбрасывающих эту энергию в виде дождя и града. Эти осадки под действием Солнца испаряются и поднимаются через облачный слой более тяжелого холодного воздуха. Внутри облака образуется закручивающийся восходящий воздушный поток, который может развиться и привести к сильному выбросу энергии в виде разрушительного торнадо. Самым сильным выбросом энергии на Земле и на Солнце присваивают категорию F5. Океаны покрывают 75% нашей планеты. Большая часть солнечной энергии поглощается тропическими океанами и разносится океаническими течениями. Океанические течения, образующие круговорот воды на земном шаре, оказывают огромное влияние на метеорологические условия нашей планеты. Наиболее важное течение на нашей планете зарождается при слиянии ветви северного пассатного течения с Гвианским течением. Достигнув Карибского моря, эти течения образуют мощный нагон воды, проникающий через Юкатанский пролив в Мексиканский залив, порождая течение Гольфстрим. Из Мексиканского залива Гольфстрим устремляется через Атлантику к северу Европы. Годовые колебания температуры воды в океане управляют этими течениями. В конце лета теплые экваториальные воды, обозначенные красным цветом, способствуют образованию штормов, движущихся на запад через Атлантический океан и перерастающих в одно из самых разрушительных стихийных бедствий – ураган. 2005 год стал рекордным по количеству природных катаклизмов в бассейне Атлантического океана. Зафиксировано 28 штормов, в числе которых 4 урагана со скоростью ветра более 250 км в час, что относит их к категории F5. В начале июля на Атлантическое побережье США обрушились тропические штормы Орлин, Брэд и Синди. За ними следовал ураган Деннис, жадно поглощавший тепловую энергию океана, оставляя за собой голубой хвост холодной воды в Мексиканском заливе. Эмили, первый шторм категории F5, принес небольшое похолодание в перегревшийся Мексиканский залив. Тропические штормы Франклин, Герт и Харви быстро ослабели, так и не набрав ураганной силы, способной привести к серьезным разрушениям. В то время как они двигались на север, ураган Ирен сформировался возле побережья Африки и устремился на запад, но вскоре ослаб и повернул на восток, так и не достигнув побережья. Тем временем Мексиканский залив все больше и больше прогревался. Вскоре мощнейший шторм сформировался на севере Кубы и устремился в теплые воды. Ураган Катрина поглотил огромное количество энергии океана, чтобы стать смертоносным монстром, нацеленным нанести мощнейший удар по Новому Орлеану. Следом возникли еще 4 урагана, к счастью, устремившиеся в Атлантику. Вскоре третий ураган категории F5 Рита последовал по стопам Катрины, набирая мощность, перераставшую в разрушительный шторм, нацелившийся на Восточный Техас. Но в 2005 году перегревшийся океан мог снабдить энергией еще большее количество штормов. Штормы Стэн и Тэмми были столь слабыми, что остались почти незамеченными. Однако вслед за ними начал набирать силу Вилма, четвертый, самый мощный из всех ураганов за всю историю наблюдений. Центр Национальной погодной службы США зафиксировал рекордно низкое давление в центре урагана.
Вслед за Вилмой эстафету подхватили еще 6 штормов, приближая к финишу самый напряженный и продолжительный сезон ураганов за всю историю наблюдений в Атлантике. Ураганы 2005 года войдут в историю самых разрушительных природных бедствий наряду с катастрофой, произошедшей 8 сентября 1900 года в Галвестоне. Галвестон, процветающий портовый город, снабжавший товарами весь юго-запад США, в те времена был финансовым центром штата Техас. Здесь проживало около 40 тысяч человек, в числе которых было много недавно приехавших иммигрантов, никогда до этого не сталкивавшихся с мощными ураганами. Не подозревающие о надвигающейся катастрофе, местные жители занимались своими повседневными делами. Тем временем смертоносный ураган поворачивал в Мексиканском заливе, медленно двигаясь на запад в перегретых водах, набирая силу и размер смертоносного монстра. Длинные валы Атлантического океана медленно накатывались на песчаные дюны и пляжи острова Галвестон. Но Метеобюро не получало предупреждения об опасности и не могло определить признаки приближающегося шторма. Утром начал идти дождь. Ураган к этому времени находился всего в 50 милях от побережья, толкая огромные волны в направлении берега. Уровень воды поднимался, начиная затоплять ближайшие к океану улицы. К полудню штормовой ветер и гигантские волны обрушились на остров, разрушив многие дома на побережье. К 14:30 погодное бюро Галвестона в конце концов подняло флаг с 2 квадратами, что означало объявление ураганного предупреждения. Но было уже слишком поздно. Город остался без электричества и средств сообщения. Мосты на материк и телеграфные линии связи были разрушены, оставив людей под ударами разрушительной стихии. Всего за несколько часов ураган разрушил практически все строения и полностью затопил остров. Волны вырывали здания из фундамента и разбивали их в щепки. В кромешной тьме, под проливным дождем и шквалистым ветром, оставшиеся в живых люди цеплялись за плавающие деревья и обломки домов в последней надежде на спасение. Воскресная ночь принесла в успокоившийся Мексиканский залив великолепный рассвет, открывший перед глазами уцелевших горожан ужасное зрелище. Галвестон лежал в руинах, повсюду раздавались крики из-под завалов и тягостные стоны умирающих раненых. Погибло более 6000 человек. Тела сжигались на погребальных кострах еще в течение нескольких недель после урагана. Томас Эдисон с помощью своего последнего изобретения кинокамеры заснял последствия Галвестонского урагана. С материка прибыли службы спасения, включая Красный Крест, подразделения Национальной гвардии и отряды рабочих. Многие местные жители навсегда покинули остров. Решившие остаться, принялись восстанавливать город. А для того, чтобы защититься от будущих ураганов, возвели вокруг Галвестона прочную защитную стену. В сентябре 2008 года на Галвестон обрушился ураган Айк, входящий в число наиболее мощных ураганов за все время наблюдений в Атлантическом океане. Но в наши дни в вооружении метеорологов есть спутники и специальные самолеты, пролетающие через шторм. Под гул ревущих двигателей пилоты летят к центру циклона, вихревой воронки, уходящей в небо на высоту 15 километров, называемой глазом урагана. Исследователи должны пересечь гигантский шторм, чтобы измерить его силу. Оказавшись в центре урагана, самолет попадает под воздействие экстремальных погодных условий в виде проливного дождя и сильных восходящих и нисходящих потоков воздуха. Летя на высоте 3000 метров над теплыми водами Мексиканского залива, самолет собирает данные о состоянии атмосферы. Самолет охотников за ураганами – это летающая лаборатория, оснащенная целым арсеналом научного оборудования. Сотни метров кабелей и проводов тянутся по всему самолету, соединяя эти сложные приборы. Кресла без подлокотников специально сконструированы для полетов в экстремальных погодных условиях, когда мощные воздушные потоки начинают трясти и бросать самолет из стороны в сторону. Штормы становятся наиболее опасными в период образования и угасания, когда смертоносные микропорывы воздуха и огромные силы восходящих и нисходящих потоков представляют наибольшую угрозу для самолета. Руководитель полета, метеоролог, находясь на борту воздушного судна, наблюдает за штормом и определяет температуру, скорость ветра и давление. Основная задача охотников за ураганами – предоставить метеоцентру информацию, которую не могут получить спутники и радары. Экипаж запускает зонд в глаз шторма.
Падая подвешенным на парашюте, зонд собирает данные слишком низких и опасных для полета участков. Все корабли, включая огромные морские танкеры, спешат найти укрытие от ужасного шторма. Свирепые ветры охватили большую часть Мексиканского залива, вызвав образование разрушительного штормового нагона. Беспилотные летательные аппараты могут летать очень низко над поверхностью океана, где скорость ветра самая высокая. Стратегически важные объекты, нефтеперерабатывающие заводы, приготовились к самому худшему. 13 сентября ураган Айк в конце концов достиг Галвестона, пригнав штормовым ветром 5-метровые волны, обрушившиеся на остров. Обломки и выброшенные на берег судна покрывали побережье. Множество домов было разрушено, оставив без крова местных жителей. Пирсы и другие конструкции, выступающие в Мексиканский залив, были раскурочены, однако защитная стена, построенная после урагана 1900 года, в очередной раз выдержала натиск стихии. Торнадо – еще одно разрушительное стихийное бедствие, являющееся результатом действий сил природы. Подавляющее большинство всех торнадо на нашей планете возникает на территории США. Это природное явление начинает формироваться, когда теплый влажный воздух Мексиканского залива сталкивается с сухим холодным воздухом скалистых гор. Столкновение этих воздушных масс образует грозовые тучи, которые порой достигают высоту 16 километров. Внутри них возникают вертикальные вращающиеся потоки. Спускаясь вниз от подошвы грозовой тучи, эти потоки образуют воронкообразное облако. Если эта вращающаяся воронка достигает поверхности Земли, то в этом случае она называется торнадо. На США ежегодно обрушивается около 1000 торнадо. Их классифицируют по шкале Теодора Фудзиты. Наиболее мощным торнадо, скорость ветра которых достигает 418 км в час, присваивают категорию F5. Подобные вихри способны сносить с фундамента прочные дома, срывать асфальт и переносить тяжелые автомобили на расстоянии более 100 метров. Зеленоватое небо в грозовых тучах может служить предупреждающим знаком о надвигающемся торнадо. Используя радар Доплера и орбитальные спутники, мы следим за изменением погодных условий и можем предсказать возникновение торнадо. Обладая данной информацией, мы можем предупредить людей о надвигающейся опасности.
Некоторые события, происходящие в космосе, оставляют свой след на поверхности Земли. Солнце выглядит маленьким и спокойным во время полного солнечного затмения, но его светящаяся корона, окружающая черный диск Луны, указывает на бурную активность, влияющую на многие процессы, происходящие на Земле. Поверхность Солнца представляет собой бурлящее море, состоящее из отдельных ячеек горячего газа. Солнечная энергия непрерывно высвобождается в виде радиации. Периодически этот процесс сопровождается самым мощным проявлением солнечной активности – солнечными вспышками. Солнечные вспышки, возникающие в активной области Солнца, приводят к выбросам электромагнитной радиации и энергетических частиц. Наиболее сильные вспышки способствуют возникновению геомагнитных бурь категории F5. Атмосфера и магнитное поле Земли отклоняют и поглощают большую часть вредных излучений, защищая жизнь на поверхности Земли. Такие миссии, как кластер и магнитосферик Multiscale, измеряют динамические изменения, происходящие в магнитном поле Земли после солнечных вспышек. Космические солнечные обсерватории, такие как Трейс, Сохо и СДО, заранее предупреждают нас о солнечных вспышках и магнитных бурях, приносимых к Земле солнечным ветром. Спутник Эйс ведет наблюдение за несущимися от Солнца потоками заряженных частиц, попадающих впоследствии в магнитную ловушку Земли. Космический аппарат Имидж делает фотографии этих частиц и следит за ними, используя радиоволны. Информация этих спутников помогает нам предсказать вспышки и корональные выбросы массы на Солнце. Другие спутники демонстрируют нам, как солнечная активность категории F5 влияет на магнитное поле, атмосферу и даже на состояние энергосистем на поверхности нашей планеты. Солнечные вспышки часто сопровождаются корональными выбросами массы, извергающими в сторону Земли более миллиона тонн заряженных частиц. Корональные выбросы массы, или КВМ, приводят к возникновению геомагнитных бурь в земной атмосфере. КВМ достигают окрестностей нашей планеты всего лишь через несколько дней после солнечной вспышки. Если бы вы смогли увидеть магнитное поле Земли, то его силовые линии были бы похожи на гигантские спагетти. Одни трубочки присоединяются к планете с обоих концов, другие же вытягиваются далеко в космос. Корональные выбросы массы наносят удары по магнитному щиту нашей планеты, вызывая его колебания и деформацию. Иногда заряженные частицы проникают внутрь магнитного кокона, что может привести к нарушению нормального режима работы спутников и вывести из строя электрические сети на Земле. Попадая в верхние слои атмосферы, заряженные частицы порождают изумительные по красоте сполохи движущегося света, называющиеся полярными сияниями. Силы природы делают наш мир интересным, а наше существование в нем возможным. Они поглощают энергию повсюду, в теплых течениях океанов, в движущихся воздушных массах и во вращающихся магнитных полях Земли и Солнца. Но все же периодически силы природы представляют для нас угрозу, образуя стихийные бедствия, не поддающиеся влиянию человека. За долгие годы исследований и наблюдений мы научились измерять характеристики природных явлений и иногда можем предсказать их дальнейшее развитие. Однажды мы покинем Землю, чтобы отправиться исследовать другие миры нашей Солнечной системы. И хотя земные торнадо и ураганы останутся позади, солнечные извержения категории F5 по-прежнему будут представлять для нас опасность. Но где бы мы ни путешествовали, наш опыт, наука, технологии и активное внимание будут держать нас наготове в момент, когда природа снова покажет силу категории F5.